Пойдемте к 101-му. Словно о добром друге говорит машинист электровоза УЖДТ Александр Жилмастных. Локомотив под номером 101 сейчас стоит на плановом ремонте. И на его примере Александр Николаевич подробно показывает, как устроена система управления тягового агрегата. Для машиниста с почти 40-летним стажем работы ничего сложного. Жилмастных с закрытыми глазами найдет необходимые рычаги и кнопки. Но и ему в свое время приходилось многому учиться. Выходец из крестьянской семьи сначала пытался поступить в Харьковский авиационный. Была мечта стать летчиком. Поступал я в авиационное, но это перед армией, после школы было, в Харьковское авиационно-техническое училище. Тогда был конкурс страшенный, и, как говорится, я сейчас понимаю, что там все справедливо сложилось, там более достойные ребята были. Хотя, знаете, как обидно вроде бы, а сейчас уже ушло. Вернувшись из армии, Александр Николаевич решает пойти в железнодорожники и поступает в филиал Елецкого технического училища. Он до сих пор помнит, как манил его железнодорожный гудок. Поезда ходили неподалеку от его родного села Нижняя Клишонка Курской области. Может, я бы и неплохой тракторист получился, я не знаю. Но мне как-то это считалось тогда мелковато, честно сказать. Электровоз это все-таки 2000 тонн везешь, это солиднее. 653, 833, 14, 84, 6, 24. Он помнит каждый электровоз, на котором работал. А их было 7. Машины самые разные, но больше всего душой прикипел к локомотиву с порядковым номером 97. Вместе они исправно возили руду в течение 12 лет. Он, по словам нашего героя, всегда отзывался на заботливое отношение машиниста. Каждая машина, у нее же свой характер тоже. Не только у нас характер есть. И машина, мы думаем, что он неодушевленный материал, а на самом деле она там тебе и лаской отнесешься к нему, и как он... может, мы суеверные железнодорожники, всю жизнь, знаете, как-то суеверно относились к профессии. Так что, конечно, наверное, все-таки чувство какое-то есть, связывающее между собой. Александра Жилмастных не раз отмечали за профессиональные заслуги. Самые значимые для него награды в этом внушительном списке – орден «Знак почета», благодарственное письмо губернатора Белгородской области и недавнее – почетная грамота «Металлоинвеста», врученная ко Дню металлурга. Сегодня он все реже садится за рычаги электровоза. Дал дорогу молодым. Сам занимается ремонтом техники, разработкой и внедрением автоматической системы пожаротушения. В свободное время ездит на малую родину, в родительский дом. Выходить из рядов железнодорожников не планирует. Пока есть силы, он будет работать. Это табу у нас. Пока мне нравится работать, помогать и людям. Мне нравится работа. Железная дорога остается самой яркой краской в его палитре жизни. Стук колес, гудки, хрип раций, движение вперед и ощущение нужности, незаменимости в профессии. Любовь к выбранному делу длиной в 40 лет.